Попали в станицу ехали на боевое задание. Попали в засаду под обстрел, машин расстреляли. Два наших стало погибло. Один умер в больницу и у нас раз, два, три. Сколько, по-моему, пятеро было ранены. Ну, три с нас тяжелые. Один час в Львове лежит, одного выписали, водителя. И я три. Ну, то есть восемь человек, было, ну, три, три двухсотых и пять трехсотых. Вот так-то пулевое ранение. Пуля прошла, на вылет зацепила кость. На пальце, ну, на руке осколочный, то есть, ну, палец чуть не оторвал. Это не тактическая перчатка, так, чтобы смягчил Ну, все сделали, все зашили пока Да заживает. Я на ну, сейчас, ну, так, чтобы уже полноценно ходить месяц через три. То есть, ну, чтобы уже стопроцентно нагрузка шла на, как бы, на ногу. Месяца через три еще. Вчера приходил, начальник ВД, все нормально пообещал купить пластину до конца недели. Он делает операцию. Поскорее в строй возвращается. Вот она службу, У нас же добровольческий батальон, полицейский. Раньше я служил в внутренних войсках здесь, на Малиновском. Последнее мое место работы, мое перед батальоном. Я в Киеве служил в сезон этом городе и пришел, перешел сюда. Ну, <мышлен> мы все друзья, как бы, с кем я служил всю жизнь. Мы там ни в чем не нуждались, все, все было, там, кушать, там, амбудирование привозили, там, теплые. Да. Ну, то есть все было нормально. То есть, там местные жители 50 на 50. То есть кто-то рад, кто-то говорит, здрасте, и в спину плюет. Думаю, ну, такое. кто хочет там жить, кто хочет здесь. Кому, кому кто говорит, что вообще... Мне, мне, ну там все равно держит, главное, чтобы только мы, ну, мир то чтобы по погребах не сидит, там такое. Что это мы были? месяц, ну, месяц полтора месяца, по почти. Ну, такие там, они, они тогда как бы, никаких боевых действий там сильно так и не было. Это сейчас что-то начали там огрызываться. А -а так постреливали туда, да, стреляли там, заходили иногда тоже на нашу территорию. Все ж, там, они, они живут там артиллерией, градами, то есть. Так вот, так вот, кого-то ловим там, ну. Он, получается, там, например, станица Голландской, ну, то есть там помогал сепаратистам там, или референдум проводить, то есть, ну, там, местные. Ну. Здесь, похоже, там все, весь сброд, по-моему. То, что делает милиция, там, то есть милиция милиции там не было, то есть ну, вся милиция там и там были. А потом уже там сделали уже станичную Голландскую милицию, ну, то есть там уже сделали участок. Ну, и как бы им уже на были на помощь. Ну, и помогать же военным было тоже там там, их вдруг там помощь какая-то надо, боевая. боевую. Перемирие. Ну, я когда, ну, перемирие, перемирие, когда их нету, ну, то есть нету там, ну, бывает там, ну, автоматные очереди, пулеметные там, может там, минами раз, вот, ну, а когда идет вот этот, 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 Гуманитарный прим, ну, мы еще когда были на ротации, пришел этот, по-моему, 10 или 9 не, не буду говорить, какой этот гуманитарный конвой, и началось обстрел уже артиллерия пошла, рады пошли, ну, такое уже, пошел. То есть, привезли это все оружие и начинают обстреливать уже позиции военных. Я лежал в Киеве с, ребятами из с батальоном Донбасса. Когда они попали под Иловайском, то есть там я с этим ну, лежал, который из-под Он говорит, что их, их ну, вот, когда их расстреляли туда по зелё, ну, зелен, когда они шли коридором, их расстреляли. Он говорит, что вот, их забрали русские военные, посадили на, в машину ранены, там он говорит, у меня колено были там, ну не час, ключица и ходит. И сказали три, выбирать три варианта, они говорят, это вас ДНР, это в Растерель, или на Ростов, на суд. Ну, они выбрали, ну, как бы суд, ну, все, що думали, на жизнь хотят. Говорит, нас повозили три дня, типа, в пліну, потом приїхали на ту саму Точку, кто, ну, то есть, кто был там трошки ранен, отправили в ДНР, ну, в ДНР, отдали. А їх отпустили ну, нашим передачам, там, для дальнейше оказали помощью. Пожалуйста, русские забрали солдаты, все. Ну, я думаю, що все нормально буде, поїдуть, еще.